этой серии вы увидите, как Даник и Зевс, решив заняться спортом, поехали покорять вершину! Как Зевс потерялся в горах! И как в пещере мы нашли сиреноголового! Счастливым. Ну, короче, подпишись на канал и смотри все наши ролики. Ссылочка на плейлист будет внизу. Дави, жми, смотри! Подписался? Продолжаем! Даник, мы долго в этом чулане сидеть будем? Зевс, это ты так про наш дом? Недавно ты только мечтал жить с нами под одной крышей. Где твоя собачья благодарность? Друга-бага, ты прости, если что, но это уже перебор! Я не рыбка-гупешка, молча плавать в этих стенах. Я грозный пес, у меня спина затекла, коленки хрустят, шею ломит от пёса-хондроза. Ты же сам недвижимость и меня за собой тянешь. Не мое это все. Зевс! Зевс, давай вставай! Всю жизнь проспишь! Вставай! Да что ты там опять придумал? Не имется все ему! На хвост не наступи! Зевс, давай собираться, мы сейчас займемся с тобой спортом. Я знаю, как ты занимаешься спортом. Максимум это велодорожка в твоей комнате. Ну наконец-то тряхнем стариной. Надо размять свои косточки, ну и твои двулапые костищи. Ты, друг мой, плесенью в карантине покрылся, домхом порос, понюхай сумку. Ты щуплый, скукоженный, стариканец. Прости, братец, но это правда. Что? Эй ты, жравошейный недопес, растявкался. Сейчас как в погребе закрою и сам в горы поеду. В горы? Как в горы? Что ж ты сразу не сказал? О, превеликий, добродушный повелитель, я раб твой и покорный слуга. Чего твоя душа желает? Ну молви, принц, ты что, король, молчишь? Хочу, чтобы ты на минутку замолчал. Ты так и будешь стоять? Подсоби залезть. Совсем двулапые от рук отбились. Ну все, поехали. Сколько тебя ждать можно? Черепаха-мальчик. Заводи шарманку. Зевс, мы приехали в горы. Сейчас побегаем по пересеченной местности. Возьмешь меня на буксир? И таскать тебя повсюду. Ладно, возьму. А, спасибо, братан. Ешь с маслом. Но для этого нужно надеть специальное приспособление. Все, греби. Тань, как тут круто. Небо, птички, таракашки. А дома никак нельзя было побегать. Зевс, ты хоть природой насладись немножко. Насладился я уже немножко. А теперь посмотри вон туда. Нам предстоит покорить ту вершину. Ты с ума сошел? Я же не козел горный. Ага, домашний. Я вот сейчас не совсем понял. Ты меня козлом обозвал? Братан, решили заняться спортом? Так давай, вперед. Зевс, погнали. Не виляй меня. Даник, мы с тобой тут одни такие. Эти горы когда-нибудь кончатся? Даник, а нам еще сколько бежать? А то у меня уже все когти по коленке сточились. И я не хотел бы с одними ушами домой вернуться. Оператор, ты снова здесь? Даник, он вечно за нами бегает. Ну дай хотя бы сюда прыгну. Даник, погода портится, вершина вся в снегу. А ты знаешь, что в этих горах сиреноголовый водится? Он бродит по ночам и съедает заблудившихся туристов. А днем он в пещере.
пещера прячется. Эй, оператор, грызи мой хвостик. Даня, пошли. Устал я, Даник. Я буду грустный, печальный. Тебе не понять мою собачью душу. Тебе хорошо? У тебя есть Милобака, у старшего Челобаки мама-лама, а я один, совсем один. Где моя царица-львица? Даник, а это что за ступени в небеса? Там, за моей спиной. Ты же не думаешь, что я туда попрусь? Зевс, сейчас мы поднимемся по этой лестнице. Мой брат в ноги! Давай домой поедем. Зевс, решили спортом заняться? Так давай вперед. Дружочек, пробежались уже. Хватит, может. Неохота мне вверх карабкаться. Зевс, в этом и весь смысл. Люди приезжают сюда, чтобы по ней подняться. Такой вид спорта. Здесь 842 ступеньки. Сразу похудеешь. Даник, ты меня давно видел? Я что, жирный, по-твоему? Или ты хочешь, чтобы я просвечиваться стал? Даник, мы уже пришли? Давай, давай, мы только начали. Стой, Даник, смотри! Здесь посидеть можно! Держи. Да сам ты пень! Я жрать хочу! Ну что, Зевс, вот и мы добрались! Погнали, двулапый! Давай за родину! Хватка тигра, скорость лани, не угонишься за нами. С хищником не совладать, вам победы не видать. Я чувствую, как мои ноги наливаются силой. Ну, давай, еще шаг, Даник, еще шаг. Ну как, киношка, нравится? Подпишись. Подписался? Подпишись! Смотрим дальше! О боже, ты кто? Крыса, уйди отсюда! Не трожь мой хвостик, не трожь! Беги отсюда! Уноси свои лапы! По-хорошему говорю, греби зубочистками! Я бы на твоем месте как рванул по тропе! Лучше быть трусом, чем мертвым! Греби отсюда! Греби, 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 греби! О мой боже, это что сейчас было? Ты что это такое сделал? Фу, уйди, уйди от меня, уйди! Это каток Медео. Он был построен в 1972 году, а расположен он на высоте 1691 метр над уровнем моря. Бла-бла-бла, как интересно! Он является крупнейшим высокогорным комплексом для зимних видов спорта. Да, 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 самый лучший, самый большой, самый скользкий. А также самой большой площадью искусственного льда. 10,5 тысяч квадратных метров, а еще... Ну все, пионер ты мой маленький, достал ты меня, пора валить. Каток прозвали «Фабрика рекордов». Представь мне, Зевс... Лапы у меня короткие, а он ползи, ползи. Зевс! Выходи, Зевс! Куда ты убежал опять? Зевс! Свобода! Узнал я вкус свободы. Я же вольная птица. Притащил меня бог знает куда. Спортсмен тоже мне нашелся. Горелюб, ступенька лаз. Пиу-пиу-пиу. Мужик! Фью. Тебе старый живой пес не нужен? Думай быстрее! Что ты сказал? Сам ты лохматый тавр! Фиг, не получится у вас из меня комнатную собачку сделать. Зевс! Зевс! Я дикий зверь, а не игрушка.
Медведи, бежим! Будут они еще мной командовать. Сидеть, лежать, сидеть, лежать. Да ты хоть заорись! Я лучше сиреноголовым жить буду и не сидеть дома в четырех стенах! Сноуден сказал, ты в этой пещере! Я уже близко, потерпи. Я чувствую родную душу. Здесь был Зевс. Я тебя везде обыскался. Никогда так больше не делай. Тайлер, во мне вскипели дикие корки, и ноги мои понеслись. Представляешь, я им стоять, а они... Быстрее в машину, а то сиреноголовый догонит. Даник, мы посмотрели друг другу в глаза. Мне кажется, он испугался меня. Он вещал, как девчонка маленькая. А, подожди, это был ты. И напоследок, по традиции, хотим передать привет и огромное спасибо всем, кто присылает нам свои фотографии, рисунки и участвует в наших конкурсах. Сделай персику приятно! Подпишись на канал! Очень важно! Поставьте колокольчик на нашем канале, чтобы не пропускать наши безумные серии. Всем гав! Смотри наши самые интересные видео! Ссылка на плейлист и другие ролики в описании! О, Барбосины боги! Я буду самым счастливым на свете! My little dog is an agent on Soul Weather. Ну, как-то так. До встречи!